Не насилуют. Любишь что ли? Типа давно? И что, обижать не будешь на мое? Точно, носить на руках будешь? Как я ручища покажу, какие? Силушка-то богатырская. Да, да. Ну, друзья-то хоть помогут. А то! А то она у нас бедная высохла уже специально нервничает. Давай. Короче, загадочки мы сейчас типа, загадываем. Карманы большие, если что. Знаешь, что делать уже, да? 21 век. Ну давай, там самый этот, давай. заик нам место, где совершаются самые крепкие браки. Закс. О, кто скажет? Ну попрошу Закс. первый в карманчик, Все. пожалуйста. А неправильно, ответ 50, Рексиков. Попрошу, попрошу, мужчины, проходите. Пожалуйста, поэтому перед тем, Давайте подумаем. Какой Братья. Молодец, Это ты полтинчик сначала в... в... Да, я всегда Ты Зам... нервничаешь, как ты. Он... Зам... Зам... Время года, когда чаще всего влюбляются. Весна. Ты кто такой вообще? Давай, Давай до свидания. и уходят. Противные. Все нормально. Давай дальше. последний, самый каверзный. Назови нам звуковой фон, который больше всего характерен влюбленным. Подумай хорошо, подумай хорошо. Подумай, подумай хорошо. позорище, давай! Давай, жениться, говорю! Говорит. Давай, полтинник! Господи, ты видишь, уже нервничаю. Еще давай! Давай, Ты говори давай. другой ответ. Давай, давай. Девушка, пожалуйста, полтинничек. Я а что -то что -то кто, кто, кто язык ты не, не против? Подумай, все-таки сколько тебе? 24 вопрос. годка? по ты готов вообще Сусть, да. Ты что собираешься семечки, что ли, грызть? Я дома в шашки играть! Заберись! Характерный звук! Отвечательный! Да такой порнографии что заниматься! Ну что, Ты, диван, она, ну и... А я... Молодец! Полтинник ну, не вернул. Я тебе помогли. Ну ладно, короче, все, проходи. Все, все, все. Давай. Это пошло. А скрип диван шпот, это нормально. Шпот, шпот, шпот.